Покращение системы водопостачания по центральной части города а затем и по всем районам города значит, насосная матрос 28 это ну, первый этап был который нам обеспечил значит нормальное давление в центре в центральной части города нормальная ну, причину того что значит опять таки за большого перепада центр насосная, насосная давала, работая на максимуме, не могла обеспечить нормального объема воды, нормального давления центру города. Ну, в часы, так сказать, пик, когда разбор большой, и в часы, когда это летние месяцы, опять-таки, полив. Когда с 5 до 8 усиленно полив идет, то есть ну, не хватало объема воды, подаваемого на центральную часть города. Значит, ну в связи с этим было поставлено в первую очередь Матросова 28, убрали мы ну, массу жалоб, массу проблем. Это Матросова, Глибко, Жовтнева, ну вот этот кусочек центральный. Потом, значит, в связи с этим мы снизили давление насосной. Но появилась вторая проблема. Снижая давление на насосной, ну что требует технологические технические, значит, условия. По уменьшению давления и снижению аварийности на трассах Мы значит, пришли к такому факту, что значит, у нас Примакова район, который также, получается, перепад, имея большой с насосной недо, ну, Получился недообеспечен этим же самым давлением и объемом воды И по, значит, вторая ветка водоснабжения по городу, то у нас дома... Партизанская 11 Мурсарского 1, Жопнева 33, Гарина 29. Они тоже ну, оказались в такой патовой ситуации. В связи с этим было принято решение по всем этим 11 домам. Начиная с июня месяца эта работа началась. Полностью мы значит, смонтировали подкачивающие насосы марки Вилла системы MHI. Это самое, ну считается на сегодняшний день. качестве и в соответствии со всеми требованиями и условиями, Евросоюза по всем и технологическим данным. Они вот установлены по 11 адресам. Это у нас получается Жовтнева 33, Мусорского 1, Партизанская 11, Гарина 29, Калинина 109, Фрунзе 122, Фрунзе 122А, Фрунза 91 примакова 64 примакова 66 и Комарово-57А. таким образом мы полностью по городу покращили систему водопостачания и ну, на сегодняшний день ну, больших жалоб в этом плане ну, так сказать нет они практически отсутствуют